Лиюшка у нас сегодня всю ночь кашляла, поэтому утром она заснула часов 8, проспала до 10. Пока я была на работе, Денис с ней подышал ингаляциями с мироместином, но все равно нам не помешает показать ее горлышко доктору. Вот, сейчас пойдем к доктору, покажем наше горлышко, да? Да. Пойдем в машину. Лия уже большая, сама садится в машину. И кукла рядом садится. Надо пристегнуться. Да. Садись. И надо пристегнуть. Тоже надо пристегнуть. Сейчас пристегнем куклу. Все. Все, кукла тоже пристегнута у нас. Поехали? Да. Меряет температуру своей Эмили. Помочь? Сама. Нет. Немножко лучше. Красная, пока зеленая. О. Ты пить? Ты хочешь пить? Нет. Спасибо. Лия налила мне водичку. Хорошая вода. Сухой ночью был кашель. Мироместином подышали уже. Иди ручку покажи доктору. Давай посмотрим, как легкие дышат. Не бойся, это не больно. Это кислород измерять? Садись спокойненько. Садись. Ручкой не дергай. Так спокойненько сиди. Ротик сама покажешь? Ой, какая ты молодец. Ага, ну разрыхленная так умеренная. Гиперемия умеренная. Не больно? Щекотно. С вечера. Насморка нет? Нет. Температура нормальная. Да. О, 97. Ну, пусть посидит. Пусть она посидит немножко. У нее хорошая ситуация. А 89 вторая цифра это что? Это ЧСС. ЧСС это частота сердца. Число сердечных скорочений. 102 удара в минуту, что ли? 102, пусть посидит, да. Как бы для нее это абсолютная норма. Сами что-то давали, да? А покашляй, Лия. Теперь красивый пупс. Сейчас я расскажу, какие у нас назначения и какие приятные сюрпризы от нашего правительства по поводу льгот, которые имеют многодетные семьи в Москве. Вот так выглядит рецепт на виферон. Сейчас мы пойдем и по этому рецепту бесплатно получим пачку виферона. Вон туда, в аптечный пункт сейчас пойдешь и скажешь, мне нужно лекарство. Рецепт на получение виферона мы получили в детской поликлинике, а аптека по выдаче бесплатных лекарств находится во взрослой поликлинике. Мы получили виферон. Вот такой детский виферон мы получили бесплатно. Экономия где-то от 250 до 320 рублей. В аптеке он столько стоит. Лечение у нас в течение 5 дней, 2 раза в день. Как раз мы эту пачку израсходуем. Физраствор купим. У нас нет дома, закончился, он заканчивается. И мукалтин. Ну и в садик до понедельника не ходим. А мы купили витаминки Миллиона. Миньон, покажи, какие витаминки. Миллион. Раздевайся, Льюш. Сейчас покушаешь супчик и будешь витаминки есть. Нет, после супа. После супа витаминки. Сейчас Лию покормлю супчиком, дам лекарства и хоть чуть поздновато уже, сейчас уже 2:30, уложу спать. Потому что, когда ребенок дома, нужно обязательно соблюдать режим. Это наше правило. Супчик закипает, Льюшку надо звать кушать. Лиечка, слушай старшую сестру. Давай раздевайся, мой ручки. Ай, шапка на полу, поднимай скорее. Растяжка. Второй топик.
Саша, ты тоже потом ручки помоешь после йогурта, ладно? Покажи Саше витаминки свои. Дай. Дай, пожалуйста. Закатывай рукава. Подставка. Поставочка. Подставочка. Закатывай рукава. Молодец. И мой ручки. Включаем для. Надо сначала намочить. Все, я тебя жду на кухне, зайка. Хорошо. У меня сегодня на обед много капусты. Я вообще обожаю тушеную капусту и легкое, очень вкусное блюдо. Вот она моя капусточка с перчиком, с помидорчиками, с томатной пастой. Открыть, но не кушать. Нет, нет. Потому что сначала сейчас Лия покушает куриный супчик. Что там внутри, покажи. Ай, витаминки. Витаминки. Ну-ка покажи. Покажи, какие. Просто покажи. Идем. Супчик горячий, дуй. Очень горячий суп. Дуй. Еще можно вот так помешать его немножечко. Лия, не кроши вокруг. Хорошо. Собирай, Оп. зайка. Оп. Оп. Ай, как вкусно хлебушек с супчиком. Голодный ребенок. Ай, как вкусно, да? Курочку тоже возьму. Витаминка на тебя смотрит и говорит: кушай, Лия, кушай. Я к тебе запрыгну в ротик. Давай 5 ложек и все, хорошо? 1, 2, 3, 4 и 5. Я наелась. А теперь витаминка. Да. Одну возьми, хорошо? Да. Одну. А вторую завтра. Одну. Больше нельзя. Остальное завтра. Видишь, сейчас нужно пойти подышать. Да. Закрывай витаминки, чтобы они случайно в тебе в ротик не заскакивали. Да. А что я тебе хочу? Ты мою капусту хочешь? Нет. А что? Свою. Твои. Нет. Свою хочу. Тебе положить свои капусты? Ну. Сейчас положу. Лия, как и я, любит капусту тушеную. Она не только вкусная, но и красивая. Вот чего ребенок хотел, да? Тебе вкусно? Да. Сейчас будем дышать исключительно физраствором. То есть не будем добавлять никакого лекарства, потому что Денис подышал с утра мироместином. А чистый мироместин, как сказала доктор, сушит горло, что вызывает потребность и желание дополнительно кашлять. А мы и так кашляем. Поэтому на сегодня и на ближайшие 5 дней мы дышим физраствором. 4 мл в течение 10-15 минут. Я больше не буду. Я наелась. Спасибо. Пока. Септик. Вот я Лии приготовила 4 мл раствора. Садись, зайка, я тебе включу. Только не забирай меня сокровища. Сокровища я у тебя не буду забирать. Ты, главное, садись. Хорошо. Туда попу подальше сажай. Вот сюда садись. Вот. И на носик. Вот, умничка. Все, я включаю, сиди, хорошо? Нужно дышать 15 минут. Молодец. Надо глубоко дышать. Давай. Молодец. Так, Лиюшка подышала, витаминку съела. Свечи я вам не буду показывать, как мы применяем. А мукалтин что-то Лиюшке не понравился. Ну, будем что-то другое придумывать. Все, будем надеяться выздороветь скоро, малышка.